Невероятно, но факт. Началась жуткая простуда. Кашель, а он после ковида, у меня ничем не лечился, только длительно до месяца антибиотиками. К тому же проснулся гайморит. Поднялась температура, думала все. Пила Новамин Н по 4 капсулы 3 дня, Иммунобокс 1 пакетик, капала ИПАМ 900 в нос и под язык. После применения ИПАМ 900 сразу разложила нос и стало легче дышать. За 2 дня насморк и кашель ушли. Чисто не могу нарадоваться. Именно с ИПАМом 900 все в комплексе дало такой отличный результат. Благодарю компанию и всех специалистов за создание таких крутых продуктов. Больше о здоровье в клубе. Ссылка в профиле. Будьте здоровы!